Привет, с вами Кирилл. И сегодня я хочу вам кое-что интересное показать. Так, сегодня 6 мая. И идет снег. 7 мая. Да, 7. И идет снег. Его очень много. Вот недавно, буквально 4-5 дней назад было плюс 26. Некоторые даже до шортов раздевались. А вот уже снег идет. В прошлом году то же самое было. Вообще, но в этом году гораздо красивее. Ладно, всем спасибо и пока.